Чолик, подписчикам привет. Подписчикам привет. Банку кильки поймал. Ты лови, на меня еще надо поймать. Сам придешь сейчас сюда, наловишь. Лови, лови. Ну и это тут паприки взял. Нормально. Рыбы живут. Оля, сегодня это, рыболовный день или нет? Сегодня слабый клёв. Слабо клюв. Жена в водолее. Нет. Водолей вообще он не берет. Ну, короче, сегодня должен, но слабенько. А вчера был хороший. Денек. Может на 50 может конец. Что, включи. Ну поснимай. Здорово поснимай. А я... он в этом телефоном не снимает, я забыл. Думал, флешку забыл. Скорость не наблюдает. Привет! Он на красном. Всем привет. Сегодня выехали на Налима. Вчера, говорят, клевал. Там уже кто-то подъехал. На Налимов. Там вон Олега вдалеке. Жильцов съездили, уже наловили. Жильцы плохо клевали. Вот. Будем пробовать. Ставил камеру. Ну, будем сидеть, ждать. Может, что и клюнет. Ладно, что. Закат уже такой вот красивенький. Сегодня потепление у нас. Так что будем ждать Налима. Уже должен начинать клевать последний листа. Ладно, клюнет что, включусь. Посмотрим. Ну вот, ребята, первый Налим. Время 6 часов еще. Только еще не темнеет даже. Но уже первый прямо камеру вот видел, даже не успел камеру включить взять. Видно даже было, как он взял потихонечку, ты подошел, открылся сучок. Ну вот, ну такой небольшенький, килограммчик будет. Ну вот, с почином, ребята. Ну все, будем дальше рыбачить. Ну, в общем, больше не хочет что-то. Еще один подходил, на камеру видно было. И все. Восемь часов. Будет еще, не будет еще. Сидим, увидел. Щукой клюнет. Ладно, что. Будем рыбачить. В общем, будем, наверное, завязывать. Вон там где-то вдалеке. О, огонечек.
Машины ездят по бородам. Это больше не поклевок. Только одного поймал. И все, луна вылезла. 9 час уже. Знаю, когда еще поедем. Может, завтра поедем. Может, нет. Так что видео сильно не ждите. Старые, может, какие найду, еще выложу. Ну, в общем, всем пока. Подписывайтесь, ставьте лайки, дизлайки. Пишите. Еще месяца 2, наверное. И будет уже вода открытая, наверное, местами. В этом году льда мало. Торосов нету, наверное. Может, еще на Тогунка съездим. Ну ладно, всем пока.